Добрый день, меня зовут Анастасия. Сегодня хочу показать вам рюкзак французского бренда Kenzo. Модель сделана из полиэстера, прочного и легкого материала. Он не мнется и устойчив к стиранию. Сумка прослужит долго даже при активном использовании. Модель дополнена деталями из не менее прочного нейлона. Сетчатая поверхность на спинке хорошо пропускает воздух. Она не создает парникового эффекта. Даже если вы будете носить рюкзак весь день, ваша спина будет дышать. Сумка создана без использования материалов животного происхождения, поэтому подходит людям, которые отказались от натуральной кожи по этическим соображениям. Карман и основное отделение дополнены крестообразными резинками. Такой способ фиксации отсылает нас к туристическому снаряжению и крепежным ремням чемодана. Внешний вид этого рюкзака уже настраивает на приключения. Одно основное отделение застегивается на молнию. Ее можно открывать с двух сторон. Это удобно в дороге, когда вы снимаете рюкзак с одного плеча, чтобы что-то достать. Удобные пуллеры-петли помогут расстегнуть сумку на ходу одной рукой. Текстильная подкладка прочная, она дополнительно защищает содержимое сумки. Подкладка темная, на ней меньше видны загрязнения. Три кармана снаружи и один внутри сохранят в порядке все ваши вещи. В рюкзак уместятся вещи на пару дней, бутылка воды, ноутбук и зонт. Вы можете носить его в городе, брать на отдых, велопробеги и в путешествия. Рюкзак можно носить в руках как сумку, за спиной или на одном плече. Широкие мягкие лямки выдержат большой вес и не будут врезаться в плечи. Они соединены между собой, что правильно распределяет нагрузку и позволяет вашей спине меньше уставать. Длина лямок и ремней регулируется. Модель подойдет людям разного роста и комплекции. Графичный логан создан для тех, кто привык без лишней скромности заявлять о своих предпочтениях. Носить эту модель в стиле уличный спорт со спортивными костюмами, штанами, леггинсами и худи, а также с повседневной одеждой, джинсами, кроссовками и хлопковой паркой. Оставайтесь стильными вместе с брендом Kenzo.